Когда я был молод, была уж война. Я жизнь свою прожил, и снова война. Я все же запомнил из жизни той громкой ни музыку марша, ни грозы, ни бомбы. А где-то в рыбацком селении глухом к скале прилепившийся маленький дом. В том доме матрос расставался с хозяйкой, и грустные руки метались, как чайки. И годы мерещатся мне все те же две тени на белой стене.